Всем привет! Всех с добрым балийским утром. Дождливым, правда, но нас это не остановит от того, чтобы отправиться на наше традиционное, уже небольшое путешествие на выходных по Бали. А поедем мы в этот раз не скажу куда, потому что это сюрприз. Неделя эта у нас была очень насыщенная на праздники. У Даши в школе был выпускной. Красивый большой праздник, здорово они там повеселились. Даша еще потом всю ночь подскакивала и пыталась выступать. А у Наташи по совместительству жены, мамы, оператора, водителя, в общем, всего на свете, на этой неделе тоже был день рождения. Поэтому решил устроить девочкам сюрприз. И поедем мы в одно интересное место. Я думаю, вам тоже понравится. Присоединяйтесь. Мы приехали в Бидугул. Это небольшой поселок, который находится на берегу озера Братан. Об этом месте есть у нас отдельное видео на канале, я добавлю ссылку в описании. Погода в этот раз прям удивляет. Дождь льет всю ночь, дождь льет все утро, дождь льет всю дорогу. На самом деле не припомню, чтобы так долго шел такой сильный дождь. Мы заехали в кафешку, называется Strawberry Stop. Мы здесь уже были. Интересно тем, что здесь подают все блюда с клубникой, и здесь же есть большая теплица, где эту клубнику выращивают. Сегодня я пробую очень необычное блюдо. Это жареный рис с яйцом и клубникой. Сейчас попробуем, что это. Ну, это интересно, но клубника в самом рисе не ощущается. Просто иногда ты из риса достаешь клубнику и такой, ну что это, как так получилось? Кто уронил варенье в рис? Ну, как тебе блюдо? Вкусно. Расскажи, что там у тебя? У меня блинчик. Его сразу жарят с клубничкой. И еще мороженое. Еще здесь мед, вот. Наше местоназначение все еще в секрете. Девочки пока не догадываются, куда мы едем. Но теплые вещи уже пригодились, которые они взяли. Один я только забыл теплые вещи взять, и поэтому мерзну. Едете в Бидугул или Мундук, берите теплые вещи обязательно. Проехали мы район Бигудул, почти проехали мы район Мундук. Здесь мы уже бывали в этом районе, здесь мы уже мерзли. Об этом у нас есть на канале видео, ссылочка будет под этим роликом. Ну и тут мы уже с Дарьей догадались, что за сюрприз готовит нам папа, потому что это была моя давняя мечта. Я очень давно этого хотела. Еще хочется сказать пару слов про этот район Мундук. Нам лично он очень нравится. Здесь огромное количество красивых водопадов. Здесь есть плантации с мандаринами. А еще я не просто так стою в этом поле. Район Мундук усыпан полями с этими великолепными красивыми цветами-гортензиями. Зрелище непередаваемое. Все, мы наконец добрались, мы в лавине. Дорога была очень красивая и живописная. Огромное количество спусков, подъемов, туман, дождь, серпантины какие-то. Было здорово, интересно, все как мы любим. Теперь мы заселяемся в гостиницу. Пойдем посмотрим номер. Большая, есть стол не для беседы. Телевизор. Есть телек. Есть вот такая вот штука. Зона для отдыха. Первое, что мы делаем, когда заселяемся в любой номер, что? Проверяем. Обзор. Выключаем кондиционер, потому что и так холодно без этого. Где пульт? Посмотри. Когда-то, видимо, эта гостиница была очень крутая, и когда-то это было очень круто. Смотрите, вот тут свет выключить можно, включить телевизор, аудиосистему, которой нет, и в которой есть кассетник. Тут можно было включать кассеты и громкость регулировать. И тут вот такой вот уголок. Я тут бисер буду плести. Это просто шик, блеск. И тут у нас туалет. Посмотри туда. Здесь есть вдоль пляжа такая дорожка, написана для пробежек. Открыли ее всего в 22 году, совсем недавно. Посмотрим, насколько она длинная. Пойдем погуляем. Туристическим
Район Лавина и пляж Лавина стал главным образом благодаря своей близости к городу Сингараджа, который является бывшей столицей Бали. Денпасар, который столицей является сейчас, таковой стал только в 1968 году. А в те времена, когда Бали была голландской колонией, и после, во времена японской оккупации, столица была в городе Сингараджа. Сейчас же сюда приезжают в основном из более туристических мест для тихого, спокойного отдыха, потому что место спокойное и тихое. Немножко напоминает Омет, но совсем нет волн, и море находится далеко, за рифом. Из развлечений здесь главным образом снорклинг, дайвинг и тому подобные водные развлечения. Ну и дельфины, конечно, к ним мы поедем завтра. Сейчас мы немножко пойдем погуляем по пляжу, найдем какое-нибудь кафе с морепродуктами, посмотрим, что здесь есть, сколько стоит и съедобно ли вообще. It's alright, but we tell, take it wrong with me. Раз уж традиционно сегодня мы супчик баксо на озере Братан не поели, я сегодня ем супчик баксо здесь. Еще у меня здесь есть, как называется, аям битуту, курица такая в соусе, жареная на пару. У Даши сосис бакар, жареная сосиска с картошкой. У Наташи рыба жареная тоже с картошкой. Не очень полезно, но вроде вкусно и красиво, поэтому присоединяйтесь. Даш, есть такая штука на самом деле. Ничего. Есть такая штука, вилка называется. Ой, я забыла. Вот, кстати говоря, еще важная часть от любого вечера на пляже называется арак-атак. Это местный коктейль с араком. К сожалению, сладковат. А в остальном класс. Побольше льда и нормально. В 5:37 утра едем грузиться на лодку. Место встречи у нас Dolphin Monument. Ехать туда примерно 5 минут, наверное, от гостиницы. По стоимости туров мы немножко здесь походили, порасспрашивали. 75 это самый дешевый тур, где ты можешь просто поплавать, точнее, посмотреть на дельфинов, выйти в море. 150 говорили, ты можешь с ними поплавать. 200 тебя еще отвезут на риф для того, чтобы посноркать. У нас же тур стоит 250, это, я понимаю, самый дорогой вариант. У нас дельфины, риф, снорклинг на рифе и еще завтрак в океане, типа пакет. Возьми. Ну, начало у нас не очень. Минут 5 уже наш гид пытается завести мотор, он не заводится. Мимо уходят лодки в сторону рассвета. А мы ждем пока что. Да. Как-то так. Бывает и такое. Я возле берега. Приехали, делаем. К сожалению, лодка наша так и не завелась, поэтому пересели мы на другую. Лодки выходят в океан очень рано, потому что дельфины приходят по утрам. Судя по всему, они приходят на мелководье для кормежки. Ну, надеюсь, мы еще кого-нибудь застать успеем. И нам повезет. Лодка на самом деле, видимо, специально такая сделана, чтобы дельфинов удивлять. У нее 2 мотора таких воздушного охлаждения, очень громких и шумных. Поэтому, я думаю, дельфины должны по-любому приплыть, посмотреть, что там тарахтит такое. Целяви, да? Бывает, чего ж там.
Самое время поделиться впечатлениями от нашей поездки и плавания с дельфинами. Как тебе понравилось? Полный восторг, полное восхищение, полное изумление, умиление. Дельфины, их было много, мы видели их часто. Они всплывали, они играли, они прыгали. Незабываемые эмоции, незабываемые впечатления. Даше, похоже, понравилось. тоже очень понравилось, она прям была довольна. Причем мы, когда туда дошли, гид говорит, ну что, кто заныривать будет? Даша первая, там, хлоп уже в воде. И все уже на нее глядя осмелели. Я, честно говоря, даже сомневался, то есть туда лезть. Но раз Даша залезла, то и я за ней. Ну и Даша, когда залезла, она взялась за эти поручни, голову опустила, буквально минуту поднимает голову, такая кричит: мама, тут дельфины, мама, тут дельфины, там большая стая. Все такие: где, маски на себя, тоже в воду. Она говорит: смотрите, они сейчас там выпрыгнут. Я еще хотел обязательно рассказать парочку интересных фактов о дельфинах. Я, например, об этом не знал, может быть, зрителю тоже будет интересно. Дельфины млекопитающие, ну понятно, да, кормят детей молоком, да, дельфинята с родителями живут 2-3 года, да, всего лишь. А еще дельфины спят одной половиной мозга, который у них, кстати, больше, чем у людей, и извилин на нем больше. То есть дельфины технически, так скажем, умнее, чем люди. Когда дельфин спит, чтобы не задохнуться, он, получается, то одним полушарием спит, то другим. При этом, когда у него спит левое полушарие, да, у него, соответственно, закрыт правый глаз. Да. Потом он поспал одним полушарием, закрывает другой глаз, отключает другое и спит. И главным образом за счет этого он не задыхается. И почему, опять же, получается здесь, почему дельфины всплывают? Дельфины в среднем, ну, по-разному, на самом деле, в зависимости от разновидности, но в среднем дельфины могут задерживать дыхание примерно 10 минут. То есть каждые 10 минут они вот так вот всплывают, набирают воздух, да, выдыхают и опять уходят на глубину. Здесь они, судя по всему, охотятся стаями, загоняют рыбы, насколько я понимаю. То есть несколько таких стай приходят на мелководье в определенное время утром, охотятся, выныривают подышать, и тогда туристы на них охотятся тоже. Выглядит это забавно на самом деле. Я говорю, назвать надо было это не тур с дельфинами, а гонка за дельфинами, потому что только где-то там хвост мелькнул, все лодки по газам и туда сразу. И если вам повезло, вы на лодке, у которой крутой мотор, вы до дельфинов доплывете быстрее, чем другие лодки. И самое страшное в этом плавании, для меня лично было, да, это винт сзади. То есть ты висишь в воде. На этой палке, да, а сзади винт мотора. То есть если в какой-то момент случайно твои руки соскальзывают с этой палки, ты попадаешь в винт. Ну, есть при условии, что он не успеет. Да, у него этих человека 2, у него мотора 2. Ну, ладно, лодки, у которых подвесной мотор, один сзади, там, по крайней мере, винт за кормой будет. А вот с этими моторами по бортам, на самом деле, ты прям прилетишь в этот винт гарантированно, мне кажется. Да, мы поэтому за Дашу прям как-то переживали. Но надо отдать должное. Балиец, ту сторону, где Даша болталась, в основном мотор этот не использовал, он не заводил. Да, там, где взрослый, там мотор работал. Можно я расскажу о советах? 2 маленьких совета. Первый. Девочки, если мы берем с собой в поездку на лодке в океан дождевик, мы наше путешествие делаем теплее и суше, потому что все равно эта лодка, это океан, захлестывает. Несколько раз мы так ходили на рассвете, в Чингидасе мы ходили на рассвете утром, да, и здесь лодка идет, ветер дует, соответственно, брызги залетают в лодку, и буквально через полчаса ты сидишь весь мокрый, ну и, соответственно, мерзнешь. Холодно и не очень приятно. И еще один, второй очень важный совет. Девчонки, отправляйтесь купаться здесь, в лавине, в океан с дельфинами на этих лодочках. Берите с собой сдельные слитные купальники. Не надо вот эти вот раздельно вверх, раздельно вниз, потому что когда вы находитесь в воде, держитесь за поручни, пытаетесь любоваться с дельфинами, и все такие: о, дельфины, водитель поддает газу, лодка набирает скорость, вы такие несетесь, и вам уже не до дельфинов. Вы думаете только о том, как бы не потерять свою нижнюю часть купальника. Кстати, мальчиков тоже касается. То есть, если плавки, шорты без завязок, то лучше одеть другие, потому что тоже можно потерять. Таких сцен сегодня было очень даже немало. И лично я в том числе. С голым задом в океане. А по поводу программы, которую, собственно, предлагают, которую мы получили, которую мы рассчитывали. Нас отвезли, получается, на точку с дельфинами, мы поплавали, там поболтались на веревках, а потом нас отвезли на риф, мы там поснорклили с рыбками. Снорклинг был вообще кайфово. Вот эти рыбки, ты их прям щупаешь, они тебя щупают. Тебе дают хлебушек, ты, получается, можешь этих рыбок на самом деле кормить, они у тебя прямо из рук едят. Но они, правда, и за палец пытаются ухватить периодически, но все равно прикольно. Рыбки маленькие, выглядит здорово. И
это на моей памяти единственное место, да, где мы были, где при снорклинге позволяют рыб кормить. Ну, пока не запретили, я думаю, тоже запретят рано или поздно, потому что для рыбок это, конечно, не очень хорошо. И после этого нас привезли и выгрузили на берег. Наташа задала закономерный вопрос, а как же завтрак моря? У нас там были кофе и жареные бананы в программе, за которые типа платили. А лодочник говорит, ну лодка же сломалась, поэтому как бы вот нет, а цена та же. Поэтому получилось такое не очень, в общем. Совет в итоге от нас по этому поводу простой. Приезжайте в Лавину, рядом с гостиницей находите любую лодку, да, поторговались, спросили, узнали, и, скорее всего, сервис у всех примерно одинаковый, лодки у всех примерно одинаковые. И получите все то же самое, возможно, лучше и значительно дешевле. Как-то так. Все, съезжаем с гостиницы. Хотел я еще снять береговую линию, поднять дрона, но дрон слетать, к сожалению, отказался, что-то ему совсем уже плохо стало. Может быть, снимем еще что-нибудь по дороге интересное. Поехали. Буквально полчаса в дороге, мы уже в Мундуке. 1300 метров над уровнем моря, совсем другой климат, все уже сильно отличается. Вообще, Лавина, конечно, место классное, интересное, но дорога до нее это тоже небольшое приключение. Потому что виды завораживающие, и дождь, и туман, и леса, и серпантины эти бесконечные. Кстати, на дороге на этой будьте внимательны, потому что подъемы и спуски такие, что если остановишься местами, то больше не тронешься и приходится назад сдавать. Я один раз передачу не ту выбрал и застрял на середине, пришлось откатываться. Ну и на спуске, соответственно, научитесь обязательно тормозить двигателем, иначе тормоза перегреешь и улетишь. Берпа? 25.000. 25 тысяч. Огонь. Один маленький. Коню, open. Open. А деньги есть? Я пошел за деньгами. Not good. На 3D. Один дуриан нам открыли, оказался зеленоватый. Вот парень открывает нам новый. Ну, в общем, у нас уже небольшая традиция. Мы по дороге домой с наших уикендов пробуем дуриан. Это вкусно. Это офигенно вкусно, ребята. Так интересно, я раньше слышала, что якобы один попробуешь, второй, третий подсаживаешься. Я никогда не думала, что это про меня. Это не моя история. Но я беру свои слова обратно. Всем спасибо за просмотр, не пожалейте времени, напишите какой-нибудь комментарий с вопросом, поставьте лайк, ну и подписка, конечно. Это поможет нашему каналу развиваться, а другим людям находить эту полезную информацию. До скорой встречи, мы поехали домой.